всем большой привет, мои дорогие ребята или подписчики. Сегодня в Брукхевен я нашла себе вот такого сына. Такой он какой-то, не знаю, черненький, волосы, ушки, там, одежда такая черненькая. Ну, собственно, вот так вот он выглядит. Ну, и вот наш дом. Сейчас мы зайдем. Давайте ему напишем. Пошли. Пошли домой. Пупсик ты мой маленький, сладенький. И как только мы зайдем в дом, ему надо дать соседа. Но мы, так сказать, уже зашли. Закрываем дверь плотно, чтоб никто к нам не зашел. Вот он бегает, уже резвится. Сейчас ему дадим соседа. Так, ну все. Что-то он мне кинул запрос переносить. Ладно, давайте слезем с него. А зачем он меня-то таскает? Ему тяжело, наверное. Так, комнату выбирай. Интересно, где он выберет? О, наверх поднялся, хоть там моя комната. А, он тут на подоконнике будет спать, или как это называется? Кроватка такая. Давайте напишем тут. Что он ответит нам? Ну, что молчишь? Ну что, давай, что бегаешь? Сейф тут у нас стоит. Так, что мы будем делать? Давай, сынок, бегай, резвись, играйся там с бегемотиком, обезьянкой, без разницы. Кушать хочешь ли ты? Хочешь ли ты кушать, сыночек мой? Пупсик, короче, ты. Давайте будем звать Пупсик. На самом деле тебя Костя только зовут. Я. Кушать он хочет. Ок, пошли. Так. Кушать наша лапочка хочет маленькая. Костя у нас хочет кушать. Что-нибудь сейчас наготовим, приготовим, без разницы. Так, что бы ему дать? Ну, пусть будет блинчики. Вот блинчики у нас. И какой-нибудь коктейль. Зачем? Такой. Как кофе почти. А где это? Сына наша бегает. Скушайте. Вау, он на потолок, что ли, там запрыгнул или как? Ну куда меня на плечи-то еще? Шли давай. Я тут полгода на душу твоей стоять буду. Так. Не жри давай. Блин, на пол еще поставила случайно. Ну, сейчас уберем. Ничего. Спасибо, очень вкусно. Да. Я знаю то, что это очень вкусно. И не отрицаю этого. Ну, что ты сейчас... куда делась ты? Делся? Где? О, вернулся откуда-то. Так, понятно. Он уже пришел. Мама, можно я пойду спать? Конечно, иди спать. Кто тебе запрещает-то? Да, конечно, иди спать. Тебе никто это не запрещает. Если кто-то хочет спать, то можно это делать. Какая разница? Пусть спит, пусть играет. Он только 6 вечера, он уже дрыхнуть лег. Как-то рано. Мне интересно, почему он так рано ложится спать, наш сыночек. Ну вот телевизор, лисичку, больницу, что там еще показывают. Про войну что-то, про фитнес, не знаю что. Про школы. Ну, короче, тут всякое разное показывают. Ну, что интересно дальше будет? О, бежит. Это гусеница маленькая. Так. Что случилось?
смотри, что. Сейчас посмотрим, что ты умеешь. Что? Молодец. Как соленый огурец в попу валяется, никто его не съест. А я другое умею так-то. Ты этого не отрицай, то что все умеют делать разные, не знаю. Короче, все умеют что-то делать. У них особый талант у всех. Даже у тебя вон ты прыгаешь, скачешь, не знаю. Вон я тоже прыгаю, скачу. Чаще вот так вот умею делать. Прыгать, скакать, голубей гонять. Так, ну что ты? Потом мы только 3 часа будешь ёрзать или чё? Так, прыгаем еще раз. Можно, конечно, еще немножечко. Давай в прятки. Ну давай. Конечно, давай. Я буду считать. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, печатайся. 6, 7, 8, 9, 10. Кто не спрятал? Я иду искать. Короче. Здесь же наш сын прячется. Идем по поселкам, по проулкам. Мы идем. Так. Я по камерам вот даже не смотрю. Опа. Тут у нас он лежит в ванной. Вот я даже не мухлю, по камерам не смотрю. Что мне мухлевать-то? Я вот даже это за видео не делала. Я подмалыш. Я подвалыш, он написал. Подвалыш. Он считает. Ок. Хотя быстрее в ванну идем. Быстрее делаемся маленькими. И садимся быстрее в раковину. И сейчас будем смотреть по камерам, где он будет бегать. У нас там сын, не сын. Не знаю дальше. Вот смотрим, ищем, где он там. Вон пролистнула там камеру. Вот он стоит в уголку. В уголку стоит, чтобы никто не уволок его. Его и так никто не украдет. У нас же дом закрытый, конечно, могут иногда всякие воры прокрасться. Но в любом случае его не украдут. Нашего сынишку, мальчишку. До скольки он досчитал? 7, 8, 9. О, идет походу искать уже. Пойду искать. Так, куда он? В ванную вот не видит. Я в раковине сижу. Где он там бегает? Боевой патрон, это где бегает? Нет, он не сюда, видимо, идет. Видимо, на первый этаж, в котором заходим. Так. Идет на какой? На улицу захотел выйти, поискать. Нет, я не на улице. Чего ты, сынишка мой? И у нас по комнате бегает. Но что-то нас поймать не может. И куда в туалет побежал? Там вообще никто не прячется. Что, у нас 5, что ли, в доме? Ты ищешь по разным всяким местам. Я тебя со 2-й попытки нашла вообще. Я вон сижу в раковине, ничего не делаю. Что он, интересно, будет сейчас писать или нет? Так. Ну где этот малец боевой патрон? Тут где бегает?
Где этот боевой патрон бегает? Я даже не вижу его по камерам, что он там убился или что. Не знаю даже. Что вот он пишет? Мама! И какой-то плачущий смайлик. Ну-ка сейчас к нему, к этому мальцу придем. Где он там? Сейчас будем искать его. Где? А, вон он сидит, упал, что ли? Или что? Что? Что такое тебе случилось? Не нашел? Ты меня не нашел? Упал! Это пусенька моя маленькая упала. Понял. Ну-ка сейчас тебя на кровать отнесем. Да не плачь. До свадьбы все заживет. Принесут тебя к себе на кровать. Не плачь, до свадьбы еще заживет. А до свадьбы еще ого-го сколько. Давай спи. Какашка маленькая. Вы это, если что, не слышали. Уснул. Сынок. Показать, где я пряталась. Спряталась, то есть. Показать? А, Б. Что еще-то сказать тебе? А, Б, Б. Пошли. Покажу, где я спряталась там. Это же очень легко. Ты как вообще не заметил, когда в ванну забегал. Пошли, что там медлишь-то? Ой, блин. В самый низ идем. Мелкий патрон ты. Забегаем в ванну. Вот и. Вот становимся маленькими. Теперь садимся. Где тут? Вот, вползаем в раковину. Все, мы спрятались, считайте. Что еще-то? Все, это ж легко. А ты найти не мог. Понял ли ты? Мальчик мой. Ну куда ты опять? Ты в раковине сидишь опять. Ну-ка, сейчас тебя достанем. И сейчас покажу, как выпалить из раковины человека. Вот нажимаем по раковине, и у нас высвечивается вот такая. Значит, человек там. И вы понимаете, то, что человек именно в раковине сидит. Это ж элементарно. Чего он не мог так же посмотреть? Нажать на раковину. Он, видимо, этой секретки не знал. Ну ладно. Ну а с вами мы прощаемся, дорогие друзья. Всем спасибо за просмотр и всем пока!